Есть второй плюс у этой печки, она поворотная. И вертеть ее можно даже в том состоянии, когда она работает. Нажимаем клавишу, и она крутится. Шикарно. Можно ногой нажимать. Просто шикарно. Можно ногой То есть нажимать. захотелось один обзор, другой обзор, сбоку. Просто продумали инженеры великолепно. Можно ногой это делать. Да.